Здравствуйте! В игре Метель добавили обновление и добавили нам барабанная дробь рыбака. И чтобы получить нам этого рыбака, нам понадобится собрать 20 рыб и в каждой главе по 5 рыб. Но тут есть одна проблемка, ведь в главе Эмили я случайно собрал все рыбы, и мне придется показать вам просто место, где находятся эти рыбы, без самих рыб. Так что не огорчайтесь, а в других главах я вам покажу все четко и круто. Итак, первая рыба лежит в холодильнике, но это в принципе не удивительно. Вторая рыба находится на столе пыток. Интересно, он пытал, типа привязал человека к этой штуке и такой перед лицом. Ну, короче, вперед, дальше. Третья рыба находится на вот этом шкафчике, просто лежит почему-то тут рыба. Четвертая рыба лежит вот здесь. Четвертая рыба лежит где-то вот здесь, я уже не помню, где-то здесь она и лежала. А последняя рыба лежит в комнате маньяка на печке, видимо он решил ее приготовить. А сейчас у нас будет глава Эмили. Почему именно Эмили? Не знаю, по приколу. Но первая рыба лежит под столом. Прикольно. Здесь кто-то был? Надеюсь, она там не воняет. А вторая рыба лежит рядом в ящике, в зеленом ящике, вот в этой комнате. И здесь еще вот этот вот эликсир для проявления приколов есть. Третья рыба лежит в зеленом ящике уже рядом с Эмили, вот тут вот. Четвертая рыба лежит вот здесь у него под кроватью, то есть на кровати, под одеялом. Короче, я не смог достать эту рыбу, но если что, рыба лежит вот здесь. Вы сами достанете, а я не смог ее достать, потому что мне было лень. Короче, мне уже лень вам показывать, так что просто покажу скриншоты. И да, сейчас глава Юджин. А сейчас глава Алан. Итак, первая рыба находится на столе, вторая находится в унитазе, третья уже находится в коробке, это нужна секретная концовка. Четвертая на башне, вот здесь. А последняя, пятая, находится уже в конце. Пока. И да, надеюсь, это видео наберет больше 1 просмотра.